Все пришли на место богослужения. 아멘. 여러분 우리가 어떤 모습으로 있든지 하나님 있는 모습 그대로 우리를 사랑하세요. 하나님. Бог нас любит такими, какие мы есть. Раз. Раз, два, три. Раз, раз. 자, 오늘 바울이 지금 이 에베소라는 편지를 어디서 쓰고 있는 거죠? Где сейчас Павел находится и пишет это письмо Ефесянам? 감옥에서 차가운 감옥 바닥에서 지금 편지 쓰고 Он 있는 거예요. находился в тюрьме, холодной тюрьме и на холодном полу. 그런데 첫 번째 3절의 말이 어떤 단어인지 아십니까? И какое же первое слово, которое он обращается к Ефесянам в 3 стихе? 찬송하리로다. Благословен Бог. 하나님 영광 받으소서. 이렇게 좋은 복을 주신 하나님 기뻐합니다. 찬양합니다. 그런 뜻이에요. Здесь говорится, благословен, я радуюсь, я славлю Тебя, Господь. 그래서 그 어떤 복인지 어떤 복을 받았기에 이렇게 좋은지 단숨에 3절에서 14절까지 원래 원어에 하면 한 문장이에요. Далее, и он уже с 3 по 14 стих пишет, какому же он благословению так радуется, находясь в тюрьме. Если взять греческий вариант, то это в одном предложении, с 3 по 14 стих, это одно целое предложение. 가슴에서 샘이 터지듯 기뻐서 감격해서 정말 하나님 찬양합니다. 이렇게 좋은 복을 주시다니 그렇게 편지를 지금 써내려가고 있는 Переполнен 겁니다. он чувствами, и у него и прям изливается источник радости, получивший тем благословением, которое он получил от Бога, и вот он не может сдержаться и да, с радостью пишет письмо Ефесянам. 여러분 뭐 감옥에 있는 사람 아무도 없잖아요. 여기 있는 사람 가운데. Да, среди нас, наверное, нет никого, кто побывал в тюрьме. 그러나 우리 인생이 쉽진 않아요. Но наша жизнь, она нелегкая. 그래서 저도 지금 러시아에 10년 만에 다시 온 지 뭐 한 이제 뭐 9개월 됐나요? 꽤 됐는데도 이 날씨가 역시 안 좋은 것 같아요. Я вот уже как 10 лет назад я здесь был, потом приехал, и нахожусь где-то, наверное, в пределах уже 9 месяцев. Я вот вижу, как погода здесь не очень хорошая. 그래서 9월 말부터 지금 거의 햇빛을 못 본 것 같아요. 거의 못 봤어. Мне кажется, в сентябре месяце я вообще ни разу еще не видел солнца. 저는 그 캘리포니아 로스앤젤레스에 살았어요. 그래서 1년 내내 햇빛이 있어서 우산이 거의 필요 없어요. И так как я жил в Калифорнии, в Лос-Анджелесе, там в течение года не нужен зонтик, да, так как там нет дождя. 뭐 1년 내내 햇빛이 찌니까 얼마나 이거 사막 같은 Весь 데 살다가 год светит солнце, как в пустыне. 그런데 여기 오니까 이 구름 햇빛이 이게 보기가 너무너무 И 힘든 거예요. представьте, да, я жил в месте, где круглый год солнце, и приехав сюда, я не вижу солнца насколько. 그럼에도 불구하고 하나님이 내 맘대로 내가 원하는 대로 되지도 않고 무겁고 힘든 일이 많은 인생이지만 Да, и в то же время и погода такая, и не все так получается, как хотелось бы, да, и жизнь она такая вот нелегкая. 하나님이 지금 우리로 하여금 하나님을 기뻐하고 찬송하고 감사하며 살기를 원한다는 Но 겁니다. в то же время Бог желает, чтобы мы жили, радовались и благодарили Его, и прославляли. 오늘 하나님 우리에게 주시는 말씀이에요. И это сегодняшнее слово, которое Бог желает дать каждому из нас. 찬송하리로다 하나님 기뻐합니다. 찬양하며 살라는 겁니다. Прославляйте, радуйтесь, хвалите Господа. 여러분 모세는 쌀트리 보심샤 제비 Да, Моисей сказал, дни лет наших 70 лет, а при большей крепости 80 лет. И самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо проходит быстро, и мы летим. 아멘. 여러분 모세가 살펴보니까 우리 인생이 70이고 강건하면 80까지 산다는 Да, и 겁니다. Моисей, исследуя, глядя на рысь, он говорит, что лет наших 70, да, а при большей крепости 80. 그런데 우리 인생이 수고와 슬픔뿐이라는 거예요. Да, и в то же время он далее говорит, что наша жизнь, она состоит из трудов и болезней. 자 이렇게 이런 인생을 살 때 오늘 주님은 어찌하든지 그럼에도 불구하고 기뻐하며 감사하라는 겁니다. Да, и Павел, говоря, несмотря на то, что у нас такая жизнь, все равно, что радоваться и благодарить.
그러면 어떻게 우리가 감사할 수 В 있습니까? таком случае, как мы сможем благодарить и 왜 радоваться? 우리가 감사하며 기뻐하며 И 살아야 합니까? почему нам необходимо благодарить и радоваться? 첫 번째 오늘 본문에 3절에 나와 3절. Первая причина, это говорится в третьем стихе. 다 같이 한번 읽어봅시다. Давайте мы вместе прочитаем третий стих. 올라갔으려면 Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах. 아멘. 여러분 그리스도 안에 있는 하늘에 속한 복을 받았다는 겁니다. 우리가 Да, 하늘에 то 속한 есть 복. мы имеем небесное благословение во Христе Иисусе. 이 땅의 어떤 복이 아니라 하늘에 속한 영원한 복을 예수님 안에 있는 복을 받았다는 Это не 거예요. какое-то благословение, которое на земле, а благословение, пришедшее нам с небес. Это вечное благословение. 물론 우리가 필요한 물질도 막 건강한 거 이거 다 축복입니다. 물론. Конечно, нам также требуется материальное, нам также требуется необходимо здоровье. Да, это тоже все благословение. 그리고 하나님 그렇게 축복하기 원하세요. И 물론. Бог также, на самом деле, желает каждого благословить. 그리고 구약에서는 뭐 양이 많아지고 오래 살고 이런 현실적인 물질적인 복을 축복이라고 약속을 И 하셨어요. также Бог в Ветхом Завете говорил и обещал то, что кто имеет здоровье, также кто имеет много овец, это было для них 그러나 благословение. 예수님은 분명하게 축복이라는 것은 인격적이고 영적인 것이다. 그렇게 말씀하셨어요. Да, но в то же время Иисус, Господь, в Новом Завете говорит, что есть благословение, это познание личности. 그리고 우리 성품이 변할 때 예수님의 행복을 누릴 수 있다. 우리 팔복을 배웠잖아요. Да, и мы в прошлый раз говорили о 8 блаженствах, когда изменяется наш характер, да, мы можем также наслаждаться и радоваться жизни. 여러분 솔로몬은 이 마가띠, 부귀와 영광스러운 걸 다 누려본 사람이에요. Соломон 그리고 тот 왕이 человек, который пережил в своей жизни все, и богатство, и славу. 하고 싶은 거 다 해보고 먹고 싶은 거 다 먹어보고 부인도 뭐 수백 명 했어요. Все, что он хотел делать в жизни, он все делал. Все, что хотел есть, он ел. И также у него было 300 наложниц и 700 жен. 여러분 그러한 솔로몬이 내린 고백이 뭡니까? И какое же было исповедание в конце жизни такого человека, как Соломон? 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되다. Все суета, сует. 그러면서 전도서에서 솔로몬이 내린 결론이 뭔지 И 아십니까? какой же Соломон в книге Экклесиаста сделал заключение? 전도서 12장 13절에 보면 Да, если мы посмотрим 12 глава, 에클레시아스티스 그 13절에 이의 결국을 다 들었으니 하나님을 경외하고 13 стих. 그의 명령을 지킬지어다. Выслушаем сущность всего, бойся Бога и заповеди соблюдай, потому что в этом все для человека. 아멘. 이것이 사람의 본분이다 그랬어요. Да, и это сказано это все вот для 14절에 человека. 마지막 전도서 결론이죠. И 14 стих 하나님은 모든 행위와 모든 заключение. 은밀한 일을 선악간에 심판하실 것이다. Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо. 어떤 사람은 물건을 살 때 가격 보지도 않고 사기도 해요. Да, есть люди, которые, когда что-либо покупают, какой-либо товар, они даже не смотрят на цену и просто берут. 뭐 여행 가고 싶을 때 뭐 아무데나 갈 수 있고 돈이 많다면 얼마나 И 좋겠어요. также, да, если куда-то либо хотят поехать в путешествие, они едут, да, когда много денег, как хорошо, когда много денег. 그러나 여러분 아무리 돈이 많고 환경이 부유하고 그래도 예수님이 없으면 진정한 행복은 누릴 수 Но 없다는 в то 거죠. же время, как не было бы много денег, как бы вы не хотели бы делать все, что вы хотели, но если нет в жизни Христа, то мы не можем наслаждаться подлинным истинным счастьем. 바울은 감옥에 있어도 기뻐하고 감사하고 있었다는 것을 기억하시길 И 바랍니다. хотелось бы, чтобы вы помнили, что Павел, находясь даже в тюрьме, он радовался и наслаждался жизнью. 그러면 바울이 지금 하늘의 신령한 복들이 그걸로 인해서 기뻐하고 있는데 그게 어떤 복을 말하는 Да, 겁니까? и Павел, находясь в тюрьме, радовался, наслаждался небесным благословением. Какие же это благословения? 여러분 인간은 하나님과 사랑의 교제 가운데 살게 창조가 된 겁니다. Бог сотворил человека для того, чтобы человек имел общение и отношения со своим Творцом. 그러나 불순종의 결과로 하나님과 분리됐고 교제를 잃어버렸어요. Но в результате непослушания и грехопадения это общение что нарушилось. 내가 누구인지 모릅니다. И теперь человек не знает, кто он. 어디로 가는지도 몰라요. Он не знает, куда он идет. 죽음이 뭔지도 И 몰라요. он не знает, что есть смерть. 무엇을 위해 살아야 되는지도 И он 몰라요. не знает, зачем и для чего он живет в этой жизни. 그리고 다 자기가 하나님입니다. И 주인이에요. также он для себя стал Богом. Я хозяин. 하나님과
교제를 할 수도 없고 교제 기쁨도 몰라요. Да, он не имеет общения с Богом, он и не знает, что такое радоваться общению со своим Творцом. 그러나 예수님이 하나님의 아들이신 예수님이 이 땅에 오셔 죽으시고 부활하심으로 말미암아 하나님이 이런 인간에 있었던 모든 문제를 해결하고 회복시켜 주시고 축복을 주셨다. Но Бог Отец отправил Сына Своего Иисуса Христа для того, чтобы Он пришел на землю и решил проблему этого греха, и чтобы всякий, принимающий Христа, имел радость и наслаждение в Боге. 하나님과 바른 관계인 의로움을 프라비너스를 믿음으로 얻게 하셨어요. Да, и благодаря Иисусу Христу мы верой обрели праведность Христа, праведность Божию. 하나님 그 거룩을 우리한테 주셨어요. То есть Бог дал нам свою праведность, одел нас в одежды праведности. 재용서의 선물도 주셨어요. И также Он дал дар прощения нам от всякого греха. 세상이 줄 수 없는 평강을 누리게 하셨어요. Также Он дал нам мир, который не может дать этот мир, и дал нам покой, который вечное наслаждение. 마귀와 죄를 이길 수 있는 승리의 능력도 Также 주셨어요. Бог нам дал побеждать грех и сатану, силу побеждать грех и сатану. 예수님의 이름으로 기도할 때 응답받는 약속도 И 주셨어요. также Бог обещал нам, что когда мы просим во имя Иисуса Христа, Он даст ответ на наши молитвы. 최고의 축복인 늘 하나님의 임재 속에 살 수 있는 임마누엘의 И 축복 также дал 주셨어요. самое лучшее благословение пребывать нам в присутствии Бога, то есть Бог с нами, Эммануил. 여러분 이게 얼마나 놀라운 축복입니까? Да, возлюбленные, насколько это удивительные благословения. 하나님이 예수님을 통해서 주신 그 영적인 복들이 예수님 안에 있고 그것을 우리에게 Да, 주셨습니다. Бог дал нам свои благословения в Иисусе Христе, также духовные благословения. И эти благословения также принадлежат нам, и мы можем радоваться и наслаждаться этими благословениями. 예수님의 이름 모든 축복이 나의 축복이 되었습니다. Все благословения в Иисусе Христе, в имени Христа, они стали все моими благословениями. 예수님의 권세가 나의 권세가 되었습니다. Власть Христа стала моей властью. 예수님의 거룩이 나의 거룩이 되었어요. Святость Иисуса Христа стала моей святостью. 예수님의 의로움이 나의 의로움이 됐어요. Праведность Иисуса Христа стала моей праведностью. 하나님과 바른 관계를 맺은 사람이 누릴 수 있는 그 평강, 그 선물, 예수님의 평강이 내 평강이 Да, 되었어요. и теперь человек, обретший посредством праведности Христа праведные отношения с Богом, и этот мир и покой, теперь человек может наслаждаться этим миром, и этот покой стал моим покоем. 그래서 고린도서 1장 30절에 이렇게 말씀합니다. И 너희는 поэтому в Коринфянам 1:30 сказано: 하나님부터 나서 그리스도 예수 안에 있고 예수는 하나님부터 나와서 우리에게 지혜와 의로움과 거룩함과 구원함이 되셨다. от Него и вы во Христе Иисусе, который сделался для нас премудростью от Бога, праведностью и освящением и искуплением. 아멘. 여러분 예수님 때문에 의로움, 거룩함, 이 구원이 나의 것이 됐다는 거예요. То есть благодаря Иисусу Христу праведность, освящение, искупление, спасение, оно стало моим. 여러분 예수님 안에 있는 이런 놀라운 축복들을 여러분 받으셨습니까? И возлюбленные, вы имеете ли и приняли ли вы эти все благословения во Христе Иисусе? 믿음으로 받을 수가 있어요. 이 놀라운 선물. Верою можно принять этот дар. 그리고 더 중요한 것은 머리로 하는 것이 아니라 실제로 사용하는 겁니다. Да, и самое главное, это принятие не просто знанием, а действительно принятие в сердце, всем разумением всей силы 어떤 мышления. 동네에도 주일날 예배는 드려요. Есть люди, которые приходят на воскресное богослужение. 그 교회 밖에 나가서 직장에서 이 삶의 현장에서는 기쁨도 없고 주님이 주시는 은혜도 없고 임재도 없고 아무 축복을 누리지 Но в 못해요. то же время они, находясь в миру, работая, находясь чем-либо торгуя, но они не имеют этой радости, покоя в жизни и не наслаждаются этой жизнью. 그럼 바울은 감옥이라는 환경에 있지만 주님의 기쁨, 평강, 주님의 임재 그걸 누리고 있는 겁니다. Но Павел, мы можем видеть, что он находился в тюрьме, но и находясь в тюрьме, он наслаждался радостью, миром и присутствием Божьим. 여러분도 그런 은혜가 믿음으로 하나님 주신 축복, 하나님의 축복을 다 누리시는 은혜가 있기를 주님으로 Я желаю, 축복합니다. благословляю, чтобы вы также имели эту благодать, имели возможность наслаждаться всеми этими благословениями, да, миром и покоем, присутствием Божьим, так же, как и Павел во всех обстоятельствах. 아멘. 그리고 두 번째 우리가 찬양해야 될 이유가 구체적으로 나와요. Да, и далее второе, более детально говорится, причины прославлять Бога. 4절에서 14절에 나옵니다. Да, это с 4 даже по 14 стих. 그것은 삼위일체 하나님이 우리 구원을 위해 하신 일을 알게 되면 야
그 살아계신 하나님 나를 위해서 이런 일을 하셨구나. 감사할 수밖에 없다는 거예요. Когда нам откроется, что сделал для нас триединый Бог, и тогда нам ничего не остается, как только радоваться и прославлять Бога, сотворившего все это. 여러분 아버지 하나님이 나의 구원을 위해서 무슨 일을 하셨어요? Да, Бог Отец что-то сделал для меня ради моего спасения, то есть ради моей вечной жизни. 그리고 그의 아들 예수님이 또 십자가에서 무슨 나의 구원을 위해서 하셨다고요. И также говорится, что Иисус Христос также что-то сделал для меня, умерев на кресте. 그리고 그 성령 하나님도 나의 구원을 위해서 무슨 일을 하셨어요. 그게 뭡니까? Также Дух Святой что-то сделал ради моего спасения. И что же они сделали? 자, 구체적으로 한번 Давайте 보자. мы более детально 여기 это 4절을 просмотрим. 보세요. 4절. Давайте мы посмотрим 4 стих. 그렇다. 4 стих. Давайте вместе прочитаем. Так Так как Он избрал нас в Нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны пред Ним в любви. 아멘. 여러분, 창세 전에 우리를 아버지가 선택했다는 То 거예요. есть, говорится, Бог Отец нас избрал прежде создания мира. 그럼 선택했다는 얘기는요, 선택받은 사람이 있고 선택받지 않는 사람도 있다는 뜻이에요. Что значит избрал? Это говорит о том, что есть те, которых Бог избрал, а есть те, которых Бог не избрал. 그래서 구원받는 사람도 있고 구원받지 못하고 죽는 사람도 있습니다. Значит, это говорит о том, что есть тех, которых Бог избрал к спасению, и тех, которых не избрал, и то есть не имеющие этого спасения. 4절 끝에 보니까 사랑 때문에 우리를 선택했다라고 했어요. Да, и сказано, что в конце 4 стиха были пред Ним любви, избрал, чтобы мы были. 5절에서는 그 기쁘신 뜻대로라고 얘기했어요. И в 5 стихе сказано, по благоволению воли своей. 우리의 됨됨이 아무 상관없이 하나님이 좋아서 우리를 선택했다는 거예요. Независимо от того, что либо мы сделали, какие мы есть, то есть Бог по своей воле сам избрал. 그리고 두 번째로 보니까 여기 5절에 하나님 하신 일, 5절에 보니까 예정했다. И 기쁘신 뜻대로 우리를 далее, 예정했다. в 5 стихе также говорится, что по благоволению воли своей Бог что сделал? Предопределил. 하나님이 우리를 구원하기 위해서 예정하고 구원 계획을 세우셨다. Бог для того, чтобы нас спасти, Он что сделал? Он нас предопределил и также сделал план спасения. 4절 후반절에 나온 것처럼 거룩하고 흠이 없는 아들로 삼기 위해서. И 거룩하고 흠이 없는. второй часть 4 стиха, чтобы мы были святы и непорочны. 왜냐하면 하나님이 거룩하고 흠이 없기 Да, 때문에 так как Бог Он свят и непорочен, 하나님을 꼭 닮은 거룩하고 흠 없는 자녀들로 만들려고 우리를 선택하고 예정하신 겁니다. поэтому Бог нас избрал и предопределил для того, чтобы мы были такими же святыми и непорочными, как и Он пред Ним в любви. 그리고 4절에서 5절, 6절 반복되는 단어 중에 그리스도 안에서 그리스도로 말미암아 그의 사랑 안에서라는 말이 나와요. Да, и далее 4, 5, 6 стихе говорится есть слова, которые они повторяются, да, говорится, то есть в Иисусе Христе, в Иисусе Христе. 그래서 바로 실제로 하나님이 예정하고 선택하지만 그 구원을 이루는 분은 예수님이라는 거예요. Да, то есть, да, Бог предопределил, Бог избрал, но кто же нас спас? Да спас Иисус Христос. 여러분이 예수님 믿고 싶어서 예수님께 나온 게 아닙니다. Возлюбленные, мы уверовали в Иисуса Христа не потому, что мы хотели уверовать и поэтому уверовали. 하나님이 도와주셔야 그 믿어지는 거예요. Да, 깨달아져요. когда Бог помогает, тогда мы принимаем веру, и тогда нам открывается. 여러분이 만약 예수님 나의 주고 살아계신 하나님을 알린다라고 고백한다면 그것은 여러분의 그 신앙의 배후에 하나님이 놀랍게 역사했다는 거예요. То, что вы можете своими устами исповедовать, то, что Иисус Христос умер за мои грехи, и теперь я в нем ему прощаю праведность, это говорит о том, что это удивительное событие совершил в вас действие Бог. 하나님은 야곱을 택하고 에서는 택하지 않으셨다고 했습니다. Да, Писание нам говорит, что Бог избрал Иакова, да, а Исава не избрал. 여러분 하나님의 사랑 믿어지십니까? Да, верите ли вы в любовь Иисуса Христа, Божью любовь? 그럼 여러분 하나님의 그 선택받은 놀라운 은혜를 받은 겁니다. Это значит, вы избраны, и Бог явил вам удивительную благодать. 18살 때 제가 예수님 인격적으로 만났어요. На 18 лет я имел личную встречу с Господом. 그리고 그 하나님의 놀라운 계획과 사랑에 대해서 막 너무너무 감사했어요. И я так был удивлен и так благодарил Бога за Его план спасения, за Его благодать, явленную мне. 그리고 많은 사람들에게 내가 야 하나님이 살아계시고 예수님 이렇게 날 사랑한다. 그걸 막 설명했어요. 전도했죠. И я не мог удержаться и всем подряд окружающим всем благовествовал. Бог Он живой, Бог так любит тебя. 그래서 막 흥분해서 얘기하면 그 친구는 야 그게 넌 믿어지냐? 이렇게 얘기하는 거예요.
друг, который слышал это, ты действительно в это веришь? Спрашивал меня. 저는 그 하나님의 사랑이 감격해가지고 기뻐가지고 Я 막 흥분해서 얘기하는데 перед Богу, 그 да, 친구는 я с 안 такой 믿어지는 радостью, да, ему говорю о любви, о живом Боге, а друг слушает и не верит. 안 믿어져요. И не может уверовать. 그게 바로 은혜예요. Поэтому вера, принятие веры, это благодать, вот, незаслуженный дар от Бога. 지금 빼째려 부르기 위해서 하나님을 그 정교회에서도 믿는 사람이 있다고 좀 봐요. 정교회가 됐든 개신교회가 됐든 진짜 하나님을 믿는 사람이 과연 얼마나 되겠어요? Да, есть верующие в православии у нас, есть верующие даже в реформации протестантских церквей, но насколько в этих церквях действительно искренне 이 верующие? 도시에 500만의 영혼이 살고 있잖아요. Да, в Петербурге живет более 5 миллионов. 여러분 밑으로 타면 얼마나 많은 사람을 만납니까? Когда мы едем в метро, сколько много людей мы встречаем на своем пути. 내가 영적인 안경이 있어가지고 다 이 사람이 구원받은 자녀인지 하나님 자녀가 아닌지 마귀 자녀인지 이렇게 볼 수만 있다면 Если бы у меня были вот такие духовные очки, я бы мог увидеть, да, так, это да, в Духе Святом, это рожденный от Бога, это не рожденный от Бога. 내가 볼 때는 굉장히 적은 수가 하나님의 자녀로 이런 축복을 누리며 살고 있다라고 생각되어져요. 저는. Я думаю, мне кажется, очень мало людей будет, которые действительно наслаждаются теми благословениями, которые они имеют в Иисусе Христе, и то, что они, да, являют себя как дети Божии. 믿음은 언제 생겨요? 믿음이 언제 생겨요? Когда возникает вера? 들을 때 생겨요. 말씀. Да, вера от слышания, слышание от слова. 그래서 말씀을 전해야 되는 거예요. И поэтому необходимо, что слово возвещать. 전하면 그게 믿어지고 깨달아지고 그게 구원받는 겁니다. Да, и когда возвещается слово, когда слышится, и когда оно принимается, и тогда приходит и вера, и откровение. 우리의 구원을 위해서 아버지가 무슨 일을 하셨다고요? Да, мы говорили, что сделал Бог Отец ради нашего 우리를 спасения. 선택하고 Он нас 예정하셨다. избрал и предопределил. 여러분 이 놀라운 사실 믿으시길 Да, 바랍니다. и желаю, чтобы вы верили в эту истину. 그러면 아들 예수님이 하신 일이 뭐예요? 우리 구원을 위해서? А что же сделал Сын Божий Иисус Христос ради Читали нашего вы? спасения? Давайте мы посмотрим 7 Да, стих. вместе И вместе прочитаем 7 стих. «Которым мы имеем искупление крови Его, прощение грехов по богатству благодати Его». 아멘. 그 풍성한 은혜 때문에 거저주시는 선물. 아들은요 하나님의 가장 큰 선물입니다. 예수님. Да, мы имеем переполненное благословение, эту благодать. То есть мы имеем дар Сына Божьего Иисуса Христа. 그 예수님이 십자가 피 흘리심으로 제 용서의 선물을 주셨다는 겁니다. Да, 구원을 해결했다는 겁니다. Иисус Христос решил проблему греха и даровал нам спасение, пролив свою кровь за мои грехи на кресте. 하나님이 우주 만물을 말씀으로 창조했어요. Да, 빛이 있으라 하실 때 그대로 Господь, 됐죠. Он словом создал вселенную и сказал, да будет свет, и стал свет. 하나님은 다 하실 수 있는 분이지만 우리 인간의 제 문제는 하나님 편에서 쉽게 해결할 수 있는 문제가 Да, 아니에요. Бог, Он всемогущий, Бог, Он может все, но Ему не так было легко решить проблему нашего греха. 왜냐하면 인간이 죄를 지었기 때문에. Да, так как человек совершил грех. 그리고 하나님께서 피 흘림이 없이는 제3이 없다라는 Да, 어떤 용서의 원칙을 и 세워놨었어요. Бог поставил принцип, что без пролития крови нет прощения. То есть, да, без пролития крови 그래서 нет прощения. 죄인이나 짐승의 피가 아닌 의인의 피가 있어야 되는 거예요. И должна быть кровь не каких-то либо животных, а кровь, праведная кровь. 하나님은 신이 아니기 때문에 피를 흘릴 수가 없죠. Да, а Бог, Он так как Он есть Дух, Он не может, да, пролить кровь. 그래서 하나님은 아들 예수님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오시게 한 거예요. И поэтому Бог Иисус Христос пришел на эту землю в теле человеческом. 그래서 예수님은 세상의 모든 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이 되어서 십자가에서 거룩한 피를 흘려서 우리 죄를 용서하신 겁니다. Иисус стал агнцем Божьим, который взял все грехи этого мира и пролил кровь за грех каждого из нас и был распят на кресте. 여러분 예수님이 누구십니까? Возлюбленные, кто такой Иисус? 그리스도시고 살아계신 하나님의 Да, 아들입니다. Он Христос и Сын Бога Живого. 100% 사람이에요. Он стопроцентный человек. 예수님은 똑같이 우리처럼 배고팠고 피곤을 느끼셨고 십자가에서 못을 베낄 때 우리가 똑같이 고통을 느끼신 100% Он 하나님의 стопроцентный 사람이에요. человек, он также уставал, он также нуждался в отдыхе, он также нуждался в еде, и также он переживал те страдания, которые были на кресте, когда он был распинаем, побиваем, да, и также распят на кресте. 그러나 우리하고 다른 점이 있어요. Но есть у него то, что было отличительно от нас. 예수님은 어머니가 계시죠? Да, у Иисуса есть мать, 마리아. да, Мария.
네, 아버지가 누구예요? А кто же его отец? 예수님을 낳게 한 아버지가 누구예요? Да, кто, от кого рожден, от какого отца рожден? 요셉입니까? Иосиф ли? 요셉이 아니에요. Да, это не Иосиф. 아버지가 하나님이에요. 성령 하나님. То есть Бог, Дух Святой. 예수님은 창세기 3장 15절에 여자의 후손이라는 표현으로 이미 예언이 되어 있던 분이에요. Да, а в Бытие 3:15 уже было провозглашено и сказано, что будет рожден от семени жены. 마귀에게 하나님 얘기했어요. 여자의 후손은 내 머리를 상하게 할 것이다. И сказано, что рожден от семени жены будет поражать сатану в главу. 그래서 사탄은 여자의 후손의 발꿈치를 상하게 할 것이다. А семя сатаны будет поражать рожденного от семени жены в пету. 여러분, 여자의 후손은 바로 예수님을 의미하는 겁니다. Да, и рожденный от семени жены лишь Иисус Христос. 여러분 가운데 아버지 없이 태어난 사람이 있으면 손 들어보세요. Да, если среди вас есть тот, кто рожден без отца, без семени отца, поднимите руку. 아무도 없어요. Да, среди нас нет никого, кто бы родился 이 без 세상에 семени 아버지 мужа. 없이 태어난 사람이 있습니다. Да, но есть один во всем мире, во всей вселенной, тот, который родился без семени мужа. 예수님이에요. Да, это Иисус. 예수는 남자의 후손이 아니에요. Он не рожден от семени мужа. 예수님이 여자의 후손이에요. Да, он рожденный от семени жены. 처녀 마리아에게 성령으로 잉태해서 이 땅에 Он 태어났어요. рожденный от Девы Марии, зачатый от Духа Святого. 그래서 예수님은 죄가 И 없어요. поэтому в Иисусе Христе нет греха. 그러나 100% 사람이에요. Но в то же время он стопроцентный человек. 그리고 예수님이 100% И 하나님이세요. также он стопроцентный Бог. 성경에는 예수님이 우주 만물을 창조했다고 되어 Потому что 있어요. Писание нам говорит также, что Бог Иисус является Творцом Вселенной. 그리고 많은 사람들은 묻죠. 당신 누굽니까? 라고 얘기할 때 예수님이 뭐라고 И также, 얘기합니까? когда, будучи здесь на земле Иисуса, многие спрашивали, кто ты? 나와 아버지는 하나다 Он 그랬어요. говорил, я и Отец одно. Я, то есть Бог Отец одно. 나는 죄를 사는 권세가 있다고 그랬어요. Он говорил, у меня есть власть прощать грехи. 유대인들에서 이스라엘 사람들에서 십자가에 죽은 이유가 뭔지 아십니까? 예수가 하나님이라고 주장해서 죽은 Знаете, 거예요. в чем причина, почему иудеи распяли Иисуса Христа на кресте? Потому что Он называл себя Богом. 그러나 예수님 자기가 하나님이라고 주장했을 뿐만 아니라 Но Он не только провозглашал Иисуса и говорил, что Он Бог. 하나님만이 하실 수 있는 일을 Но 보여줬어요. в то же время показал и явил дела, которые может делать только лишь Бог. 수많은 병자를 고쳤어요. Он множество людей исцелял от неизлечимых болезней. 예수님은 모든 병을 고치는 주인인 걸 보여주기 Да, 위해서 Он показал, что Он властитель, хозяин и исцелитель всех болезней. 예수님은 잠자는 그 파도를 잠잠케 И 했어요. также Он усмирял бурю, да, был хозяином и господином над природой. 그리고 예수님은 죽은 자를 살렸어요. И также Иисус воскрешал мертвых. 그래서 이 생명이 주인인 걸 보여준 И 겁니다. Он также этим самым показал, что Он хозяин и господин жизни. 여러분 예수님을 믿으시길 바랍니다. Возлюбленные, желаю, чтобы вы приняли и веровали в Иисуса Христа. 머리로 인정하는 게 아니라 단순히 Да, не только лишь разумом или 예수님이 знаниями. 내 죄를 위해서 십자가에서 피 흘리셨고 내 죄를 용서하셨구나. 그 사실을 믿으셔야 돼요. Необходимо принимать веру в то, что Иисус Христос умер на кресте, был распят и пролил кровь свою за мой грех. 그래서 내가 이제 용서받은 하나님의 사람이구나. 이 И 확신을 теперь, 가져야 кто 돼요. принимает с верой эту истину, то теперь необходимо верить, что я прощен, и теперь я стал кем? Детем и чадом Божьим. 여러분 예수님 믿는다는 것은 교회 다니는 것을 의미하는 게 아니에요. Вы знаете, то, что я хожу в церковь, это не значит, что я верю. 그리고 뼈트로 대제를 뭐 역사적인 인물인 것처럼 이걸 그 지식적으로 인정하는 것도 아니에요. 뼈트로 대제가 이 땅에 살았던 것을 내가 안다. 그걸 말하는 게 아니라고. 피터 대제, 뼈트로 대제. 뼈트로 대제는 누군지 몰라요? Great Peter. 아니 왜 뼈트로 대제를 몰라? Нет, Петр Великий, но по смыслу не могу уловить. We very 자 뼈트로 빌리키 뼈트로 에다 제스 뼈트로 에다 자. Мы верим, да, в то, что 그렇게 예수님을 그냥 믿을 수 있어요 머리로. Да, то есть мы верим в то, что Петр Великий был великим в действительности царем, да, но мы можем лишь только разумом принять, да, ну подобно тому, что был Наполеон, мы верим, да. 예수님이 십자가에서 돌아가신 걸 머리로 인정할 수 있어요. Да, мы можем также разумом принять, что Иисус Христос был распят на кресте. 실제로 예수님을 재용선 받는다는 얘기는 그 사실을 믿고 예수님 나의 주인으로 나의 구세주로 모셔야 돼. 내가 삶속에 Да, 마음속에. недостаточно лишь принятия этого факта, а необходимо то, что действительно, да, и в сердце ему принять, то, что с верой, что Он умер и был распят ради моего греха, и я теперь имею прощение. Если я исповедую свой грех, то я имею в нем прощение.
그래서 우리 아들 예수님은 제 용서의 선물을 주시기를 И 원하세요. поэтому Сын Божий Иисус Христос нам желает дар прощения грехов. 그 선물 받으셨어요? Вы приняли ли вы этот дар? 그 제 용서의 선물을 받은 사람이 누리는 축복이 뭔지 И вы 아십니까? знаете ли, какое это наслаждение того, кто получил этот дар прощения? 평강이에요. Это покой, это мир. 하나님과 바른 관계를 맺은 사람은 평강의 선물을 누리게 돼 Да, 있어요. тот, что, 기쁨과 у кого 평강. завязались праведные отношения, правильно с Богом, тот может иметь и наслаждаться этим миром и покоем. 그리고 죄에 대한 관점 또치가 느레냐가 바뀌게 돼 있어요. Да, и также его взгляд, точка зрения на грех изменяется. 사람과 싸우지 않습니다. Он уже не ругается, не ссорится с людьми. 저 사람의 연약 죄를 지면 그 사람을 불쌍히 여기는 마음을 하나님께 Да, 주세요. если этот рожденный от Бога человек видит недостатки или грехи другого, он сожалеет, он сострадает. 자기가 죄인 것을 인정하는 사람은 남을 쉽게 정죄하지 않아요. Да, и тот, кто исповедует и принимает, что он является грешником, он уже не осуждает и не критикует 쉽게 판단하지 않아요. легко, как это он делал раньше, с легкостью мог осуждать или критиковать. 쉽게 용서할 수 있습니다. Да, и также он может легко 축복할 수 прощать, 있습니다. и также он может благословлять. 이런 예수님이시는 제 용서의 축복을 누리시길 И 바랍니다. желаю, чтобы мы